Ехали. Если бы я с кем-то начал советовать, с какими-то однопартийцами, с, каким с какой-то общественностью, поверьте мне, чтобы это решение оно бы не прошло, регионы бы так бы подготовились, городским головой, секретарем, но у них произошел сбой. То есть Верховная Рада приняла, они были заняты подготовкой к сессии городского совета. Никто не посмотрел информационно, что приняла Верховная Рада, понимаете? Поэтому эффект неожиданности в данной ситуации сыграл очень четко. Я встал и четко сказал без велений, без ничего, что прошу поставить вас на голосование. Вопрос о поддержке решения Верховной Рады о признании России страной агрессором, а ДНР, ЛНР террористической организации. Точка. На сегодня мы обратились уже в прокуратуру, обратились в СБУ, обратились в милицию. Сейчас делаем депутатский запрос на генерального о том, чтобы рассмотрели вопрос подлога документов, измены родины, э, я не знаю, по трибуналу катать, то есть в то время, когда происходит трагедия, чиновники позар... простили раз на клубе, когда он одевал ленточку колорадскую и кричал, Владимир Владимирович, помогите украинскому народу русскоговорящему. ну неужели второй раз вас будут прощать? Ну, такие, такие вещи не прощаются. Пускай он объяснит публично. Вот его подставили.